Всем привет! Наконец-то мы подошли в наших чтениях с Ральфом Блюмом к рунам. И сегодня понимание Ральфа Блюма, первая руна, с которой мы будем знакомиться, это руна Манас. Опять же, я говорил в предыдущих выпусках, кто видел, кто слышал, и хотел бы обратить внимание на то, что Ральф Блюм исследовал руны не по футару, то есть не по порядку. Он исследовал так, как у него вытаскивали, он об этом в самом начале книги описывал, он вытаскивал руны, как они выпадали. Ну, такой вот ряд он взял за основу. Это для него его как бы путь, его видение, его понимание. Скажу, что я повторил этот же путь, и он довольно тоже неплохой. Другое дело, есть такой момент, что все равно футарк нужно выстроить в порядке, активировать в порядке. Поэтому изначально такой порядок, он может внести сумятицу или путицу, сумятицу или запутание в процессе. То есть может вызвать определенные скачки энергополя. Поэтому если кто-то хочет повторить путь Ральфа Блюма, то есть вытаскивая руну, ее активировать, особенно те, кто первый раз, я бы остерег, хотя бы по той простой причине, что руны имеют все-таки свой порядок. Есть первый тир — это законы равновесия, есть второй тир — законы привлечения, есть третий тир — законы воли. Вот руна Манас, она относится к третьему тиру, это закон воли, закон проявления собственной воли. По сути, это основные управляющие руны или руны, которые в рунических формулах составляются или используются, руны третьего тира, используются для проявления или продавления своей воли. То есть воздействие на волю или воздействие через волю. То есть если мы, например, берем какие-то позитивные, ну так я их называю, потому что мое понимание, что в магии нет черного и белого, допустим, будем говорить, созидающие ставы — это проявление своей воли или помощь в том, чтобы воля могла проявиться, а деструктивные ставы или деструктивные формулы, где используется, естественно, подавление воли. Естественно, согласно закона воли, того же закона воли, воля не должна подавляться никаким образом. Всегда должна быть какой-то баланс. То есть, если человек, например, против вашей воли что-то делает, значит, у вас есть энергетический потенциал ответить. Верные традиции, в частности руны, это допускают и даже считают, что это правильно. То есть энергию, если кто-то вам делает гадость, то ответить нужно той же гадостью. Ну или как библейское око за око. Я чуть-чуть ушел в сторону, но мы сегодня будем рассуждать о руне и руне Манас. Естественно, что мы сначала читаем трактовку Ральфа Блюма, и дальше я буду делать комментарии в своем понимании, так как я практик рунолог, маг-рунолог, практикую магию. У меня есть своя система обучения. Напомню, что у меня обучение — это 2 года, то есть не 3 месяца курс там или там полгода. У меня 2 года обучения, притом я обучаю 4 ступеням. Это подготовка, понимание биоэнергетики человека, основных законов магии. Второй уровень это, или этап — это активация рунических энергий, где мы не просто изучаем руны, а мы активируем их на биополе. И я даю довольно сложные практики. Скажу так, что я постараюсь в ближайшее время рассказать о курсе, открыть, так сказать, тайны или глубины, приоткрыть, не открыть, приоткрыть тайные глубины самого курса, что мы изучаем, то есть какие практики мы используем, например, да, для изменения сознания. Также какие проходят обучающие моменты, то есть что мы изучаем, как мы изучаем, что происходит на самом курсе. Это как бы анонс.
На третьем этапе это мантика и диагностика, без которой, по сути, рунической магией заниматься бессмысленно. Если вы не умеете диагностировать или не умеете делать какие-то расклады и понимать, толковать руны, то рунической магией заниматься бессмысленно. И вот только на четвертом этапе, 4-й курс, я даю руническую магию, и в данном случае у меня есть своя система начертания глифов, но она завязана, естественно, под то, что я даю в активации. То есть мы разбираем аспекты, руническую сетку, мы прописываем это на биополях, и получается, что по окончании обучения вы, в принципе, становитесь профессиональным рунологом. В каком плане? У вас будут те знания, которые вам позволят не только заниматься диагностикой через руны, но и быть носителем рунических энергий, оператором рунических энергий. Соответственно, делать грамотные ставы. Не так, что, знаете как, возьмите став, попробуйте. У меня он, например, работает. Нет, так ставы не делаются. Ставы делаются тогда, когда ты четко понимаешь, как он делается. То есть должна быть какая-то система. И древние маги это знали. И мне удалось расшифровать эту систему. Поэтому, естественно, проведя множество экспериментов, я убедился в рабочей системе. Поэтому я магию, тайны магии, которая у меня на курсе, я всем не отдаю. То есть я не даю это на просторы интернета. Я могу рассказывать в определенных аспектах, но я не рассказываю о глубине, что мы на самом деле изучаем. Поэтому если вы, например, хотите просто познакомиться с рунами, есть множество литературы. В данном случае мы сегодня читаем книгу Ральфа Блюма. А если вы хотите действительно овладеть искусством магии рун, то этому необходимо обучаться. 2 года. Вопрос такой: или вы 2 года сами обучаетесь, выискивая, или у вас есть готовая определенная система, которая проверена. Вот где-то так. И быстрее у меня не получается, потому что объем информации, объем знаний, который накоплен за все это время, за мои 14 лет практики, он огромадный. Его просто так в одном видео или в каких-то там рассказулечках не получится. Поэтому цель чтений – это привлечь внимание к рунам тех людей, кого они интересуют, для того, чтобы их изучить глубинно. А с чтением Ральфа Блюма мы знакомимся с рунами. И сегодня у нас, как я уже говорил, руна Манас, а так как Ральф Блюм относится к рунам как к оракулам, как к гадательным оракулам, поэтому он дает трактовку прямой и перевернутой руны. Поэтому если мы сегодня немножко, я вот на предисловие уже затянул, но если мы сегодня немножечко затянем, в самом эфире, не обессудьте. Кому интересно, будет очень много действительно интересного. Кому интересно, тот досмотрит до конца. Естественно, не забывайте подписываться на канал, ставить лайк, если вам нравится. Если вам не нравится, ставьте дизлайк. Это тоже нормально. Значит, больше я не буду мелькать у вас в ленте. А лайк — это будет приходить извещение. Поставить уведомления, все извещения будут. Потому что я не только о рунах выкладываю материал. Я охотно делюсь своими знаниями с другими. А знаний у меня много. То есть я сам черпаю в бездонном кладезе Мимир и с вами готов делиться своими знаниями. Вот где-то так. В описании вы можете прочитать, как меня найти. Поехали читать. Я сейчас по второму кругу вам начну рассказывать. Это все лирика. Учеников приводят боги. Это я уже убедился за много-много лет своей практики, что учеников приводят боги. Когда ученик готов, боги их берут за ручку и приводят к тому учителю, который им нужен. Поэтому выберите меня, учителя,
а я уж постараюсь вас не подвести. Ральф Блюм назвал руну Манас эго. Ну, в какой-то степени я с ним согласен. Но опять же, смотря как подходить к понятию эго. Я сейчас об этом расскажу. Давайте мы прочитаем первый абзац. Отправная точка «я», эго. Стихия ее вода. Тут я не согласен, сейчас объясню. В настоящий момент эффективны только чистота и стремление к изменению. Первостепенное значение имеет правильное отношение к своему «я», так как именно из него проистекают все возможные варианты правильных отношений с другими людьми и с божественным. Вот здесь я хотел бы остановиться. Первое. Относительно эго. Моя концепция понимания, что такое эго, заключается в том, что это природный, инстинктивный предохранитель человека от вымирания. То есть, когда человек проявляет определенную эгоистичную сторону, в том понимании, в котором понимают психологи, он проявляет инстинкт самосохранения. Поэтому избавляться от эго не нужно, а нужно просто отслеживать, где оно сигнализирует, то есть где мы его проявляем. Проявляя его, мы таким образом стараемся защититься. Вот такая вот как вам концепция. Поэтому эго, не нужно бороться с эго, не нужно себя называть эгоистом. Это природное, инстинктивное стремление за выживание. Для этого у нас есть очень много примеров в мире животных. Посмотрите, вожаки в стае или кто сильнее едят первые, а потом все остальные. Добычу добывает кто? Самые сильные, те же самые вожаки. Поэтому в природе учит нас в чем? Что проявляя эго, мы проявляем инстинкт выживания, инстинкт самосохранения. Бороться с эго я не рекомендую. Следующее. Стихия вода. Почему я не согласен? Потому что если вы посмотрите на древо жизни Игдрасиль, на схему, которую используют практики, ну, как Ксения Меньшикова, она использует это древо жизни. Это же древо жизни исследовал Олег Шапошников. У него есть труды по этому поводу. Предшествовал этому исследованию тот же самый Кеннет Медоуз, когда он обозначил символично 9 миров, обозначил 9 необратимыми рунами. Также Найджел Пэник впервые попробовал описать связи миров. И также есть определенная или распространенная точка зрения о принадлежности рун к определенной стихии, а есть теория, которая основывается на древе жизни. Я его также использую для изучения, и мы используем точно такое же древо жизни. Вот. Поэтому, если кто-то имеет на него какое-то авторство, огромное вам спасибо. Исследуя и понимая, и разобравшись в этой структуре и в этой схеме, оно часто мелькает в видео Ксении Меньшиковой. Ксения Меньшикова, я вам делаю рекламу. Будет возможность, сделайте мне рекламу, если сочтете нужным. Если вы смотрите, конечно, это видео. Но я снимаю шляпу перед магом и такой сильной ведьмой. Я тоже много чего у него взял. Ну, что душой кривить, знаете? Не с неба что упало. Мы же все друг у друга учимся. Так вот, если посмотреть на древо жизни, я, может, постараюсь в следующий раз эту схемку поставить, чтобы мы, когда будем изучать руны, чтобы мы видели эту схему древа Игдрасиль, но вы можете ее найти без проблем. То Манас связывает два мира. Это мир Йотунхейм и мир Хель. Если мы посмотрим на мир Йотунхейм, Муспельхейм, Ванхейм и Нифельхейм, 4 мира, которые образуют связи с центральной осью древа жизни, то мы можем увидеть, что они имеют определенную символику.
Ну, например, никто не станет спорить, что мир Муспельхейм — это стихия огня. Точно так же никто не станет спорить о том, что Нифельхейм, мир льда и туманов — это стихия воды. Поэтому тут остается только два мира, это Йотунхейм и Ванхейм, между которыми нужно поделить стихию воды и поделить стихию земли. Так как Йотунхейм — это мир инистых великанов, мир мудрости, и мы помним, что наш мир был создан по мифологии из великана и мира, да, и Один приходит к голове великана за советом, то мы можем говорить, что вся мудрость скоплена в Йотунхейме. И это многие практики, кстати, говорят об этом, что Йотунхейм — это кладезь мудрости. Поэтому, делая такой вывод, остается исключением, что Ванхейм, ну как исключая все, Ванхейм — это стихия Земли. Поэтому, если мы посмотрим на эти 4 мира и определим каждую руну принадлежность тому или иному миру, то мы видим, что Манас принадлежит к Йотунхейму. Поэтому отсюда, вот я вам даже такую маленькую лекцию рассказал без углубления, потому что у меня на курсе я даю глубинный анализ, глубинное разъяснение. Почему? То есть все в магии, знаете, как и в науке, берется, допустим, может быть, исследуется, и потом доказывается теорема как бы от обратного. Знаете, вот есть доказательство теоремы от обратного. Вот примерно такие исследования, которые я провел. Я утвердился в первичном предположении, что каждый из 4 миров, который находится вне оси мирового древа, ну, схемы древа Игдрасиля, они имеют основание называться доминирующими первоэлементами или стихиями. Я называю стихии первоэлементы. Поэтому Манас не вода. Манас — это воздух, мысль, поток энергии, древняя память. Вот исходя из этого, наверное, следует ее и трактовать. Посудите сами. Руна Манас говорит, моей интерпретации, это руна гармонии или руна равновесия. Равновесие между темным и светлым, между добром и злом, между дуальностью. То есть Манас гармонизирует эти дуальности. То есть человек, который активирует Манас или взаимодействует с Манас, точно так же, как она и в раскладах, и в гадании, она выпадает как руна гармонии. То есть руна уравновешивания. Но уравновешивание чего? Внешнего? Никак. Уравновешивание внутреннего. Иными словами, руна Манас — это гармония личности, или личность, или еще ее переводят как человек, мадр, одна из трактовок. Германское название Манас, древнегерманское, скандинавское, по-моему, если не ошибаюсь, мадр, и переводится оно как человек. Поэтому можно ли отнести эго к человеческой натуре? Да. Можно ли назвать руну Манас как первостепенное значение имеет, я исключаю слово правильно, имеет отношение к своему «я». Потому что правильно это третий момент, о котором я хотел сказать. Да, именно к «я», к личности. Личность считается гармоничной, и человек считается человеком, когда у него уравновешены дуальные противоречия. То есть в человеке нет дуальных противоречий. И это, к сожалению, никто не может сделать извне, только сам человек. Поэтому руна Манас — это гармонизация, уравновешивание человека. Она показывает, например, при активации руны Манас можно заметить, что выплывает противоречие, выплывают вот эти вот колебания, выплывает вот эта вот раздирающая дуальность. Плохо, хорошо, добро, зло и тому подобное. На самом деле руна Манас, особенно при активации, она показывает, что
в нас является противоречием, что нас не гармонизирует. Очень сложная руна для активации, поэтому, естественно, ее лучше, вот она имеет 22 порядок в активации. Да, 22. 19, 20, 21, нет, подождите, 19, 20, 22 порядок, все правильно. Или нет, не 22, 16, 17, 18, 19, 20 порядок, извиняюсь. 22 порядок это, по-моему, индус. 22 порядок, да. Кстати, порядок относительно нумерологии, порядковый номер Утарки, он тоже имеет нумерологический аспект. Кстати, на Мантике я даю эту тему нумерология в рунах. Там тоже это нужно учитывать, особенно при составлении ставов. Порядковый номер, четный и нечетный. Это очень важно при составлении ставов. Многие коллеги, к сожалению, это не учитывают. А это плохо, что не учитывают порядковый номер. Я вам больше скажу, астрологический аспект тоже нужно учитывать при составлении некоторых, особенно индивидуальных ставов. Но об этом отдельная тема, потому что я сейчас уйду от чтений в лекцию. Но это моя стихия, поэтому я как бы об этом говорю. Поэтому и говорю, сегодня затянем эфир. Я не выключаю камеру, потому что меня смотрят в основном все свои. Когда я много говорю, хочется пить, поэтому не обессудьте. Относительно правильности, я уже говорил в прошлых выпусках, аспекты правильности, вот первостепенное значение имеет правильное отношение. Дальше он повторяет слово правильное, все возможные варианты правильных взаимоотношений с другими людьми и с божественным. Нормы и правила – это человеческое понимание, и оно даже к божественному не относится. Есть такая бытует фраза, что в магии правил нет, в магии есть законы. Правила или правки, они всегда должны соответствовать относительно закона. Поэтому можно говорить правильно или неправильно, это всегда определенный кодекс прописанный относительно какой-то правильности. И я рекомендую, если говорить правильно или неправильно, делать там магию или еще что-то, то нужно ориентироваться на законы магии, чтобы проверять свою правильность. Во всех остальных случаях правил нету, есть великий эксперимент, или, как говорил Кроули, великое делание. Да? А в делании всегда могут быть определенные ошибки или другие моменты, которые учесть бывает очень сложно. Поэтому правильные взаимоотношения, если, например, мы помним, что Ральф Блюм христианин, то правила, скорее всего, он учитывает, ну так, переносно учитывает правила взаимоотношений относительно каких-то канонов. Вот. Если канонов, то есть есть какая-то определенная линия, да, то есть линия, относительно которой, или какой-то свод правил, или какой-то эталон, по которому мы соизмеряем. В магии, к сожалению, этих эталонов нету. Почему такой бардак происходит в магии? Потому что многие не знают законы магии, многие не изучают основные моменты магии и, к сожалению, делают определенные вещи, которые противоречат законам, а законы беспристрастны. То есть можно сделать правильно или неправильно, потому что правила написаны все равно или какой-то системой, или каким-то эгрегором, а законы, они и есть законы. Эти законы не то, что там кто-то прописал и дал эти законы на 2 скрижалях, там 10 заповедей. Нет. Эти законы – это наблюдательный эффект, как говорил, опять же, гуляющий в интернете законы магии Филипп Баневец. «Реальная магия» в своей книге. Кстати, следующую книгу, которую мы будем читать после Ральфа Блюма, это «Реальная магия». Поэтому чтение у нас продолжится, кому будет интересно. «Реальная магия» Филиппа Баневица. Я очень хочу ее тоже в таком формате чтения с комментариями. Она очень мудрая, очень сильная книга.
Можете на опережение прочитать ее, но приходите, комментарий тоже будет интересно. Это, будем говорить, одна из моих настольных книг. Так вот, правила есть наблюдательные законы, законы природы, законы определенных действий. То есть, когда делается несколько одинаковых действий, получается один и тот же результат. Это тот же самый закон причины и следствия. Да? То есть, когда мы наблюдаем один и тот же ритуал делаем, получаем один и тот же эффект, то это уже становится определенным законом. Но это не правило, это закон. Если ты делаешь так, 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 у тебя выйдет так, так, так. Все. То есть получается, правило к магии относится постольку-поскольку, потому что базовые правила вырабатываются в виде законов. Вот и все. Зная эти законы, ты можешь быть успешен. Вот. А для того, чтобы знать эти законы, то нужно эти законы изучать в себе. Потому что первое, не надо бежать куда-то, а нужно изучать в себе. Другое дело, насколько мы открыты в познании самого себя. Вот, кстати, на курсе я делаю основной акцент, это познание самого себя. То есть через определенные практики ученик познает себя в первую очередь и знакомится таким образом с рунами. То есть он становится частью руны или становится руной. Да? Вот в чем суть активации у меня на курсе, кстати. Поэтому варианты взаимоотношений с другими людьми согласен, потому что Манас — это все-таки человек, и в каждом человеке есть человек, если он есть, конечно. Потому что бывает человечного в человеке не, ну, в некоторых людях человечного нет. Не люди, всегда люди, знаете, как Волан говорил. Люди как люди, ничего не изменился, только появился квартирный вопрос. Вот это как раз люди как люди. Вот. Любят деньги, ну, вы помните эту цитату. Поэтому все возможные варианты взаимоотношений с другими людьми или с богами, они, в принципе, да, руна Манас может это выровнять. Но мы говорили, относительно каких-то правил это сомнительно. А эти отношения, да, выравнивают. Вот, кстати, дальше Ральф Блюм говорит, мы будем читать это, о том, что две вунью, а я хочу обратить внимание, что внутри есть и Дагас, есть и Геба. Да? Вот. Можно сказать, что две Исы даже, можно сказать. Если прописать в руническую сетку, то мы можем увидеть и два Хагалас. О чем это говорит? Почему я на это обращаю внимание? Что многие делают сложнейшие ставы, там, мудренные ставы, связывают как-то руны. Тут одну руну Манас взять, и мы имеем трансформацию, мы имеем равновесие в гармонии, ну, в радости, счастье, руна вунью. Дойдем, мы будем об этом говорить. Вот. Гармоничное, внутреннее состояние радости, да? Руна радости. Вунью. Здесь же есть и разрушающий аспект. Да? Опять же, если в рунической сетке, потому что так в глифе вы не видите. Прописание в рунической сетке сразу открывает суть руны. Вот. И те же самые Исы. Разрушение, иногда смертельные разрушения, должны быть успокоиться, замереть. Поэтому руна Манас — это уже ходячий став. Ну, извините за такую тавтологию. Руна Манас уже став очень мощный. И только с одной руной Манас уже можно сделать. У меня, кстати, есть видео, кому будет интересно, видео о мудрах, как элемент проявления внешнее. То есть ну, руками транслировать руну. Не всегда можно же ее вслух назвать, да, или пропеть, как наши древние пропевали руны. А можно показать ее в виде мудр. Тоже имеет эффект, особенно если учитывая, что у нас на руках скапливается очень много энергии. И мы руками можем
этой энергией в какой-то степени управлять. Почему бы ее не управлять в виде шифрования, в виде рун? Это так вот. Если кому опять же интересно. Читаем дальше. Оставайтесь скромными от совет оракула, не считаясь со своим достоинством. Тут я сделаю заметку. Сколько бы велико оно ни было, будьте покладисты, преданы и умерены. Спорный момент. Чтобы таким образом обрести истинное направление вашего жизненного пути. Точка. Там комментарий. Давайте мы рассматривать будем руны относительно все-таки северной традиции, относительно северных богов. Да? Есть покровительство руны Манас. Я сейчас так не вспомню сходу, мне надо тоже шпаргалки, но Манас имеет покровителя. Вот. Отдельная тема, вообще отдельная тема. Бога-покровителя. По-моему, если я не ошибаюсь, по-моему, Хеймдаль, покровитель руны Манас. Но опять же, это не утверждение, это предположение. Вполне логично, что Хеймдаль. Но для этого нужно знать Бога Хеймдаль. Опять же, не уходим в мифологию. Поэтому, если мы берем позицию Ральфа Блюма, о чем он пишет, скромным, да, оставайтесь скромным, не считаясь со своим достоинством, будьте покладисты, преданы и умерены. Здесь звучит некий такой христианский, умиляющий, смиренный тон и переносится на руну Манас. Как мировоззрение, как восприятие, я с этим могу согласиться. Но как понимание северной позиции, то есть с позиции северных богов, с позиции северной традиции и жесткости викингов, которые использовали магов северной традиции, здесь вот эти вот моменты, они неприемлемы, даже к Манас. Потому что достоинство заключается не в том, чтобы быть покладистым и преданным и умеренным, а заключается в том, чтобы следовать тем наставлениям, которые описаны в старших эдах речи Высокого. Это в первую очередь скромность, достоинство, покладистость, преданность и умеренность. Это в первую очередь умение хранить свое слово чести. Да? Это умение держать свое слово. Это умение быть мудрым во всех отношениях. То есть покладистым относительно кому покладистым? Кому покладистым? Это мудрость. Понимаете? Во всех этих словах, которые звучат унижающе, умоляюще, лежит мудрость. Потому что человек, который обладает мудростью, у него есть свое достоинство. Он покладист, потому что это мудро. Он предан, потому что это мудро. И преданность его заключается в том, что он сказал свое слово преданности, и он держит его. Умеренность. Это тоже мудрость. Поэтому таким образом, благодаря этой мудрости, можно обрести истинное направление вашего жизненного пути. Вот такой вот комментарий. Такое мое понимание. Будьте в мире, но не от мира сего. Однако, вот будьте в мире, но не от мира сего, это вообще взято перевод с Евангелия. Будьте в мире со всеми, но не оставайтесь в этом мире. То есть будьте не от мира сего. То есть не отрывайтесь от земли. Здесь мудро. Но опять же в этом мудрости заключается. Быть в мире, но не отделяться от мира. Да? Не отделяться от мира. Потому что раз мы в этом мире, значит в этом мире наше проявление, оно должно быть. Однако не будьте недоступны, замкнуты. Не спешите судить. Опять же, о чем я могу сказать? Не будьте недоступны. Недоступность человека – это
если мы говорим о каком-то высокомерии, то это глупо. Доступность, вот я говорю, я доступен. Почему-то многие меня почему-то боятся, я не знаю почему. Я же не говорю, что я там черный или какой-то там маг. Я говорю маг равновесия. Маг равновесия, он находится в равновесии. Да? Вот маг, если вы переведете 3 буквы маг, переведете рунами, то есть первая Манас, вторая Ансус, третья Геба. Вот вам, пожалуйста, мы сегодня изучаем первую букву мага. Маг — это человек, который находится в равновесии. Вторая буква Ансус — это знание, мудрость богов. И Геба — это партнерство. Маг просто вынужден, вот, чтобы вы понимали, что маг вынужден отдавать. Почему я много раз говорил, почему я снимаю вот эти видео? Мне же за них не платят. Да? То есть я не за деньги это делаю. Я делаю это от себя. Да, где-то у меня есть желание, чтобы у меня было больше подписчиков, чтобы ко мне зашли на обучение люди. Это всегда приятно делиться. Естественно, обучение платное, то есть это и дает какую-то преференцию жизненную. Но это не ставится на самое главное, да, хотя необходимое. А ставится вот что. Маг вынужден отдавать свои знания. Почему? Чтобы получить новые знания. Это естественный энергообмен. Хочешь получить новые знания, хочешь углубиться, хочешь развиваться, отдай те знания, которые у тебя есть. Вот почему я провожу эти вебинары и снимаю ролики и делюсь с людьми тем, что я знаю. Просто есть вещи, которые можно давать подготовленным людям, да? Те, которые будут использовать это не во благо, нет. Те, которые будут использовать это мудро. Во всем в магии, в первую очередь, лежит мудрость. Так вот, покладистым, это я не туда посмотрел, недоступны, замкнуты, не спешите судить. Недоступность, замкнутость и осуждение других, это говорит о том, что в человеке нет этого равновесия. Потому что когда в человеке есть равновесие, он собран и достаточен, он никого не будет судить, он не будет замкнут, он будет открыт, и он будет доступен. Понимаете? Я доступен, если у вас есть вопросы, если вам нужна какая-то магическая помощь, если вам нужна какая-то подсказка или наставление, я открыт. Пожалуйста. Не надо меня искать где-то, знаете, там 3 дня лесом, 3 дня полем. Я это о себе говорю. Но я перевожу это на понятие человека. Каждый человек должен быть открытым. Поэтому здесь опять же мы говорим о мудрости, о равновесии. Мы же говорим о Манас, да? Это равновесие и есть. Не теряйте восприимчивости к импульсам. Ну, согласен, тут даже нечем. Исходящим от божественного внутри и снаружи. Не терять восприимчивость. Я вам хочу сказать, восприимчивость, ее невозможно потерять, если ты находишься в равновесии. То есть ты чувствителен по-любому. Это человек, который раздвоен, у которого или зашкаливают эмоции, или где-то есть какие-то нестыковки, то он, конечно, не будет восприимчив. Восприимчивость и чувствительность к импульсам, исходящего от божественного, нашего божественного, внутри и снаружи, может быть только в равновесии. Когда в равновесии вы не слышите даже людей рядом стоящих. Вот в чем вопрос. Старайтесь жить обычной жизнью. Ну, согласен. Тут самое главное. Двигаясь по ней необычным путем. Вот это мне фраза нравится. Старайтесь жить обычной жизнью, двигаясь по ней необычным путем. Но скажу так, что понимание этой фразы нужно время, чтобы прийти. Это есть тоже мудрость и равновесие. Постоянно помните о том, что многое вокруг нас приходящее. И концентрируйте свое внимание на том, что остается неизменным. Ничего более от вас сейчас не требуется. Тут тоже нечем возразить. Вот там, где можно было, я возражал, да, показывал свое видение. Помните о том, что кругом приходящее. К сожалению, многие забывают, что
мы все люди однажды пройдем свой жизненный этап и уйдем. И поэтому жить как бессмертными, это даже стыдно, я вам хочу сказать. Поэтому мы так, в общем-то, человечество так плохо и живет. Потому что живет одним днем и живет как будто вечность, как будто оно бессмертно. Но это не так. Но это отдельная тема. Это время интенсивного развития и ректификации. Мы уже с вами разбирали ректификации. Это замещение или упорядочивание, да, развитие и упорядочивание, ректификация. Причем последняя, как правило, должна предшествовать развитию. Естественно, что развитие само по себе, оно и предполагает упорядочивание. И это действительно относится к руне Манас, потому что руна Манас упорядочивает то, что у нас разбалансировано. Прежде чем засеять поле, его распахивает. Прежде чем придет пора расцвести цветам, сад расчищает сорняков. Человек же, прежде чем по-настоящему запеть, должен познать безмолвие. Но тоже здесь нечем возразить. Ему свое время. Но обратите внимание, я бы сказал, что вот этот момент, он, если конкретизировать, к руне меньше всего относится, к руне Манас. В трактовании оно не говорит, что не пришло время. Наоборот, руна Манас в раскладе она будет говорить, что пришло время собраться, пришло время гармонизироваться. А вот ждать, чтобы кто-то распахал, чтобы посеять, или ждать, когда расцветет, или когда расчистит сад от сорняков, или прежде чем запеть, он должен помолчать. То есть вот какие-то вот моменты остановки, безмолвия, да, в какой-то степени, к руне Манас меньше всего относится. Безмолвие, я бы сказал, скорее всего, это не безмолвие. Нельзя сказать, что в руне Манас и в трактовке этой руны есть определенное безмолвие. Руна Манас четко показывает неравновесность, негармоничность. Скорее всего, показывает не, чем да. Потому что когда человек гармоничен, то он, наоборот, слышит себя. Поэтому сказать, что здесь безмолвие, нет. Может быть, безмолвие ума человека, чтобы ум не тараторил. Тут да, я могу согласиться. Сейчас не время добиваться похвалы за успехи или сосредотачивать внимание на результатах. Вообще вот похвалы и внимание на результатах сосредотачивать особо не надо, потому что ты держишь эти результаты, поэтому они не происходят. Кстати, очень во многом у магов наступают такие моменты затишья только потому, что они не умеют отпускать. Если, это человеческое неумение отпускать. И, кстати, руна Манас здесь помогает отпускать, потому что в магии очень важно отпустить. Недаром многие ритуалы, они проводятся так, что как будто забыл, или уйди, не поворачиваясь. Понимаете, о чем я говорю? Вот. Напротив, довольствуйтесь выполнением задачи ради нее самой. Именно здесь и кроется секрет обретения опыта истинного настоящего. Но это, в принципе, закон магии в этом и состоит, чтобы действовать сегодняшним настоящим и наслаждаться тем, что у тебя есть. А результат нужно отпускать, иначе он не родится. Если вы возьмете руну эго и разрежете ее вдоль, по вертикали, вы увидите руну радости. Я об этом уже говорил. И ее зеркальное отражение. Кстати, очень часто в рунических ставах используются зеркальные руны. О зеркальных рунах вроде бы и много есть на просторах интернета, но суть ее мало кто понимает. На курсе мы рассматриваем аспекты рун не только прямые и перевернутые, но и зеркальную прямую и перевернутую в разных аспектах прописания рунической сетки. Мы исследуем основательно все аспекты проявления руны. Зеркальные руны очень увлекательные и интересные.
И рунолог, рунический маг обязательно должен знать суть зеркальной руны. И, кстати, во многих случаях зеркальность руны или транспарентность ее, то есть непроявленность этой руны, зачастую, вот, например, у меня есть набор с зеркальными рунами. Он раскрывает аспекты, которые мы явно видим, непроявленные аспекты, то есть невидимые аспекты. Это очень, очень интересное считывание информации. В данном случае руна Манас, она не относится к зеркальным рунам, если мы говорим о вертикальном отзеркаливании. То есть она имеет свою проявленность и там, и там. Но вот относительно руны Вунью, да, здесь такая вот есть концепция зеркальности, непроявленная радость, скрытая радость, нереализованная радость, если мы говорим о руне Вунью. Это деликатный намек на необходимость быть осторожным. Высшее «Я» должно уравновешивать эго. Ну, по сути, наше «Я» должно быть в равновесии, в этом есть суть руны Манас. Никаких крайностей, в кавычках. Эта фраза была второй написанной в вратах храма в Дельфах. Первой была «Познай самого себя». Именно этими словами начинается рунический алфавит. Но это в понимании Ральфа Блюма рунический алфавит начинается. Вообще рунический алфавит начинается с руны, если мы говорим о футарке, руны Феха. Если мы говорим об утарке, который исследовал Медоуз, то мы говорим о руне Урус. То есть первая руна в порядке. Да? Мы точно так же можем взять рунический круг и по нему взять определенные руны. Она тоже может быть в определенном смысле первой руной, да, которую мы исследуем. Но в том-то и дело, что классический футарк, который использует рунические маги, в большинстве, изучая руны и используя их в магии, они берут руну Феха как первую. Поэтому нельзя назвать, что рунический алфавит начинается с руны Манас. Это интерпретация Ральфа Блюма. Давайте поговорим о перевернутом положении. Тут немножко текста, поэтому больше могут занять комментарии. Я вижу, что мы так уже приближаемся к часу. Ну, кому интересно, тот пусть кому будет полезно послушать. Интересно. Вот. И час, будем так говорить. Во-первых, перевернутое положение, о чем я хотел сказать заранее, чтобы, может, я повторюсь еще дальше. Но запомните, что нету негативного или позитивного положения. То есть многие трактуют руны. Руна прямая – это позитивное положение, а руна перевернутая – это негативное положение. Это к рунам не относится. Вот просто, чтобы мы понимали. Это дуальное отношение человека, который всегда привык делить на плохое и хорошее. Руны прямые и перевернутые в раскладе – это есть информация для мудрости. Это мудрая подача информации. Расклады делаются для того, чтобы человек был мудр в своих поступках, чтобы получить информацию для размышления, чтобы свою жизнь нормализовать относительно подсказок рун. Поэтому заранее говорю, что перевернутые руны не есть плохие. Они хорошие. Все хорошие. Руны нам подсказывают. Это наше отношение может быть плохим или хорошим. Если вы ощущаете наличие перепон на вашем пути, Манас настоятельно советует вам для начала стать честным самим собой. Вот здесь вот, между прочим, перевернутая Манас, она именно так и говорит. Честность с самим собой. И здесь Ральф Блюм очень четко прочувствовал это. Не окружающих следует винить в своих неудачах, но в поисках противника вашего развития. Обратитесь внутрь себя, погрузитесь в безмолвие. Я хочу сказать, противников искать не надо. Самый главный противник – это мы сами.
Кстати, противник в переводе греческого, если не ошибаюсь, называется сатана. Поэтому самый большой сатана — это сам человек. Искать демона на стороне не надо. Посмотрите на себя в зеркало, и вы увидите, если честно посмотрите, увидите себя таким, каков есть. А если будете сопротивляться, то вы сатана. Как вам такое предположение? Советует вам для начала стать честным самим собой. Не окружающих следует винить, я упустил «не». Их вообще не надо винить, потому что когда у нас возникает конфликт с окружающими, это не что иное, как отражение конфликта внутри нас. Поэтому винить в своих неудачах, но в поисках противника нашего развития. Обратитесь внутрь себя, погрузитесь в безмолвие. Поэтому, когда мы видим, что с кем-то мы конфликтуем, то мы конфликтуем в первую очередь с самим собой. И люди, которые встречаются на нашем пути, с которыми мы вступаем в конфликт, это не что иное, как элемент обучения нас самих. Если мы в этот момент посмотрим внутрь себя и увидим, что человек, который противоречит нам или с которым мы не согласны, это не что иное, как наше внутреннее противоречие и внутреннее согласие, то это в корне убьет конфликт изначально. Вот в чем вопрос. Вас внутри. То есть человек может конфликтовать, но тогда это его проблема. Тогда это он внутри видит свое же отражение. А мы, в принципе, становимся неконфликтны. Вот почему маг равновесия, он по сути своей не конфликтен. Не конфликт. Претензии могут к нему предъявлять, что вроде бы он там где-то надавил на кого-то или еще что-то. Но внутреннего конфликта, как правило, маг избегает, потому что его стремление в первую очередь вернуться обратно в состояние равновесия. Независимо от того, какая именно сфера вашей жизни пребывает смятение, остановитесь и задумайтесь. Вы осознаете, что внешние враги — суть лишь отражение того, ну вот, пожалуйста, того, что вы никогда не сумели или не пожелали осознать, как исходящее изнутри. Без комментариев. Прежде всего, не будьте высокомерны. Нынешняя ваша нелегкая задача заключается в преодолении инерции прежних привычек. В духовной жизни мы всегда пребываем в самом начале пути. Подвожу итог и будем завершать наш почти часовой вебинар относительно руны Манас. Руна Манас в раскладе прямая показывает о том, где мы не гармоничны или в чем мы должны держать гармонию, а перевернутая руна Манас показывает наше противоречие, внутреннее противоречие. И здесь Ральф Блюм очень хорошо проработал руны. Свое видение я высказал, поэтому когда у вас в раскладе выпадет прямая руна Манас, помните, что нужно искать равновесие, она подсказывает о том, что найдите равновесие. Перевернутая — это уберите конфликтность внутри себя, и тогда уйдет конфликт не противоречие с человеком. Вот где-то так. На сегодня все. Решите завершить сегодняшнюю трансляцию. Завтра по-прежнему в 18:00 мы будем разбирать руну Геба. Она анонсирована. Очень интересная руна первого эйтира. И тоже я дам свои комментарии. Кто не подписался, подписывайтесь. Ставьте на уведомления колокольчик. Все уведомления ставьте. Даже подсказываю. Чтобы не пропустить новые эфиры. Сегодня все. Всех вам благ. Всего доброго.